Ками, я же запретил вырезать дома. Но ну, не могу же я ему сердце из газеты вырезать. A still. Чем мне нафиг надо? Я молодой, красивый мужик. Ну как это? Что за таким надо? Это же дети. Ты будущий отец. У тебя ребенок будет. Хоть скажи, как назовешь. Беленки, распашонки. На работу устроишься. Да, я на базар пойду помидоры <с продавать, блядь. Пойдет, пойдет. Носки буду продавать. Переходим, блядь. Прикинь меня с носками переходим. По-перше, ви неправильно стрибнули, а по-друге, ви неправильно приземлились. Падати треба на обидві ноги і пружинити присіданням, а руки викинути вперед. Це цілком природний рух. Ану, спробуйте ще раз. Давай, друже, давай! Ну что же, господа, поздравляю вас всех. Вы все отобраны для участия в нашем реалити-шоу. Все молодцы, все отлично поработали, но должен вас предупредить. Настоящая работа еще впереди. В ближайшее время с вами свяжутся наши администраторы. И до встречи на площадке. Спасибо. в Тут налетает, как бы ветер, как бы нашу машу бросает он. Бьется в испуге сердце между хвостом и клювом, между собой долго между нельзя и надо. Маша роняет в море руки и ноги тоже, и остальное тело. Тело уже не столько даже в какой-то Маше дело в самом примере.